Ты ругаешь детей за проделки, за пролитый кофе в прихожей, а у вашей бездетной соседки из родных лишь сиамские кошки. Ты читаешь нотации мужу, что так поздно приходит с работы, что остыл давно сваренный ужин, и пытаешься жить до субботы. На работе завалы, и, конечно, мало платят, не ценят, устала. А подруга твоя безуспешна, ищет место, где платят немало. Ты расстроилась, дождь, выходные, или солнце, что слепит лучами. А в квартире напротив слепые, мир не видят не только ночами. Ты сидишь каждый день на диетах, подгоняя себя под шаблоны, а твой друг с сахарным диабетом о здоровье все молит иконы. И ты плачешь, закрывшись руками, тебе кажется, мир обесценен. Жаль, что мудрость приходит с годами. Жаль, что мы это вовсе не ценим.